На следующий день, часиков в 9 ночи, сижу, играю в домино сам с собой, выигрываю. Слышу опять стук. Открываю. Стоит опять эта соседка в бальном платье, загримирована вся как клоун, а вместо воротника лисица мертвая висит. Она говорит: у меня в ванной смеситель сломался, испанский. Вы не наладите? Пожалуйста, если можно. Я говорю: наладим смеситель, что он, дурнее испанцев, что ли? Она говорит: тогда я сейчас там все приготовлю и вас позову. Минут через 10 зовет. Захожу я к ней в ванную, а эта соседка, знаете, ведет себя там как женщина совершенно бессовестная. Прям без одежды все свое туловище в ванной разлегла. Кругом свечки горят. Свет, видимо, экономит. А по телевизору опять эротика идет. Вторая серия. Она воды себе в ванную набуровила, лепестков каких-то цветов накидала и лежит лыбится. У нее смеситель сломан, а она лыбится. Так наша ветеринарша деревенская лыбилась, когда ей 2 солдат дали в помощники на все лето. Радовалась тогда, не знаю. Я соседке говорю: вы меня, конечно, извините, но у вас же при смыве вся канализация забьется. У вас же стояк многоколенчатый и наклон лежака на слабый уклон. Она говорит: ах, пусть все забьется. Я 7 лет как с мужем развелась. Надеюсь, сосед, вы знаете, что мне сейчас больше всего надо? Я говорю: конечно, знаю. Она говорит: тогда разденьтесь. Ну, я майку снял по самые трусы. Ну, жарко, ей же валяться, мне же смеситель делать. Ну, сижу, делаю смеситель, она ногу свою из ванной достала и мокрую на спину мне ее взгромоздила. Я думал, может, залез, достать что-то хочет сверху. Нет, лежит, лыбится. Ну, доделал я смеситель, она мне говорит: может быть, вы теперь, спаситель мой, спинку мне потрете? Я 9 лет как с мужем развелась. А мочалка у меня, кстати, итальянская. Я говорю: можно и потереть, что мы, дурнее итальянцев? Ну, долго не тер, над мочалкой что-то кряхтеть начала, стонать, глаза закатывать. Я говорю: все, хватит. Вылазь нафиг, раскряхти.